таких заготовок, правда, еще 2 штучки вот таких самых маленьких не допилял, но это уже потом. Это заготовки на 2 козлика. Поскольку мне, ну вы видели только что таймлэпс, пилял я доски на вон тех 2 стулках. Мне очень много еще досок надо будет распускать. А пилять на стульях, ну, некомфортно. Поэтому решил сделать 2 козлика. Такие козлики я делал у себя на работе. На протяжении почти 3 лет я ними чуть ли не каждый день пользуюсь. Поэтому штука классная. Вот решил сделать и себе такие.